Muy buenos días, mis queridos amigos. ¿Cómo están? Здравствуйте, мои дорогие друзья. Как вы? С вами Тенгиз Халзанов и испанский с Тенго 365. И сегодня мы опять будем разбирать песню. Это песня, которую пела великая Селия Крус. Называется она «Те буско» – «Я ищу тебя». Сперва я покажу вам эту песню, потом мы разберем эту песню построчно, переведем ее, а после этого я расскажу вам еще пару интересных фактов об этой песне. Теперь готовы? Поехали! Al cielo una mirada larga, buscando un poco de mi vida. Mis estrellas no responden para alumbrarme hacia tu risa. O las que esfuman de mis ojos a una legión de tus recuerdos. Me roban formas de tu rostro, dejando arena en el silencio. Te busco perdido entre sueños. El ruido de la gente me envuelven en un velo. Te busco volando en el cielo. El viento te ha llevado como un pañuelo viejo. Y no hago más que rebuscar paisajes conocidos en lugares tan extraños que no puedo dar contigo. En cualquier huella te persigo, en una sombra te dibujo, huellas y sombras que se pierden. La suerte no vino conmigo. Te busco perdido entre sueños. El ruido de la gente me envuelve en un velo. Te busco volando en el cielo. El viento te ha llevado como un pañuelo viejo. Y no hago más que rebuscar paisajes conocidos en lugares tan extraños que no puedo dar contigo. Итак, разбираем. Al cielo una mirada larga. Al cielo, в небо, una mirada larga. Larga, длинный, una mirada, взгляд. Buscando un poco de mi vida. Buscando, ища, либо в поисках. Un poco de mi vida. Un poco, значит, немного. De чего? Моей жизни. Mis estrellas no responden. Mis estrellas, мои звезды, no responden, не отвечают. Para alumbrarme hacia tu risa. Para, чтобы alumbrarme, осветить мне, hacia, по направлению к tu risa, твоей улыбке. Olas que esfuman de mis ojos. Olas, волны, que esfuman, которые исчезают, de mis ojos, либо удаляются из моих глаз. Вот тут такой, знаете, очень интересная метафора. Сложная.
И куда же удаляются эти волны? A una legión de tus recuerdos. A una legión, к легиону. К легиону чего? De tus recuerdos. Твоих воспоминаний. Ну, значит, воспоминаний о тебе. Me roban formas de tu rostro. Me roban, они воруют у меня, formas, формы, de tu rostro, твоего лица. Dejando arena en el silencio. Dejando, оставляя, arena, песок, en el silencio, в молчании, в тишине. Te busco perdido entre sueños. Te busco, я ищу тебя, perdido, заблудившись, да, заблудившийся, entre sueños, между мечтаний, между снов, среди снов, вот так вот, или мечтаний. El ruido de la gente, шум людей, el ruido, шум, de la gente, людей, me envuelven en un velo, обволакивает меня в завесу. И вот здесь смотрите, me envuelven, me envuelven, это вообще-то они заволакивают, да? Но здесь Селия Круз добавляет вот эту N, чтобы звучало лучше. Она вот как-то звучит, и поэтому так записана везде эта песня. Но El Ruido, шум обволакивает. Вроде бы не должно быть этого N. Но вот поет так Селия, чтобы звучало лучше. Te busco volando en el cielo. Te busco. Я ищу тебя, volando, летая, en el cielo, в небе. El viento te ha llevado. El viento, ветер, te, тебя, ha llevado, унес. Como un pañuelo viejo. Como, как, un pañuelo, платок, viejo, старый, как старый платок. И no hago más que rebuscar. И вот здесь смотрите, и no hago, я не делаю, más que, то есть я не делаю ничего, кроме как rebuscar, значит заново искать, снова и снова искать. Что искать? Paisajes conocidos. Paisajes это пейзажи, conocidos знакомые. En lugares, подождите. En lugares tan extraños. En lugares, в местах, tan extraños, таких чужих, да, и незнакомых, вот так вот, да, незнакомых скорее. Que no puedo dar contigo. Que, что? No puedo, не могу. Dar contigo означает найти тебя. Это такой, такая, оборот такой, да? Dar con algo, либо dar con alguien, значит, дать с чем-то, да? Наткнуться на кого-то, либо на что-то. Найти, в общем, переводится. И заканчиваем. En cualquier huella te persigo. En cualquier huella, en cualquier, в любом, да, huella, следе, да, te persigo, я тебя преследую, то есть он видит след какой-то, отпечаток, это может быть ноги, и он преследует ее, следует за ней. И здесь хор поет, boy tras de ti, boy, иду tras de ti, за собой, за тобой, то есть, извините, да, boy tras, de ti, за тобой. En una sombra te dibujo. En una sombra, в тени,
Te dibujo, я тебя рисую. То есть вот видит тень и садится, и начинает, я так понимаю, рисовать. Потому что видит очертания ее, да? Почему? Потому что написано, да? Al recordar. Al recordar означает вспомнив тебя, да? Имеется в виду. Huellas y sombras que se pierden. Huellas y sombras. Следы и тени. Que se pierden. Которые теряются. De la soledad. От одиночества. La suerte no vino conmigo. La suerte. Удача. No vino conmigo. Не пошла со мной, да? Она не прошла вместе с ним вот на поиски. Что я хотел бы еще рассказать? История записи этой песни очень интересная. Дело в том, что Селия Крус, когда услышала эту песню, сразу же решила записать ее. Изначально эту песню пел мужчина, и композитор мужчина, он ее сочинил, он ее пел. И вот Селия Крус переписала на бумажку слова, договорилась, чтобы музыканты подготовились уже, сказала, в каком ритме будут петь. Пришла, положила бумажку и начали. Музыканты начали играть, и она прямо по бумажке спела. Один раз. После этого воцарилась тишина, и после тишины аплодисменты. Звукорежиссер встал и сказал: «Ребята, все, больше писать не будем». Лучше уже не получится. И вот так вот эта песня была с первого раза записана, с первого дубля, и Селия Крус даже не знала слова наизусть. И вообще история этой песни очень печальная. Дело в том, что произошло такое трагическое событие. Молодожены поехали в свой медовый месяц в какой-то курортный город в Республике Доминикана. И когда они собирались выйти в ресторан, молодая женщина сказала: «Подожди, я выбегу быстренько, там какое-то украшение было в магазинчике, сейчас куплю и вернусь». И вот муж ждал ее и не дождался. И когда он выбежал ее, начал ее искать, он так ее и не нашел. И единственные люди, кто видели, что было, они сказали, что какие-то мужчины силой усадили ее в машину и увезли. То есть ее похитили. К сожалению, он так ее и не нашел. Вот такая история. Ну вот и все на сегодня. Спасибо всем, что досмотрели это видео до конца. Если вам понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии и обязательно подписывайтесь, если еще не подписаны. Жду вас снова у себя на канале. Adiós!